Скажу. Свое состояние я нажил сам. Угадай, на чем? А? На пьявках! Неужели? Потому что нет на земле болезни, которую бы не излечили пьявки. Вот и получается, что я все свои деньги беру из лужи. И завтра же, после свадьбы, мы даем вам 150 тысяч! Як у нас у Персии. Мама дорогая, справа молодая, только мне не подобный девчина такая. Явкой можно министром стать, во дворце сидеть. За пиявок, которые спасут человечество. Мой дороженький, мой любый зятек, я пошутил, что даю за свою дочку 150 тысяч рублей. 200 тысяч! Папенька, маман, я сделаю все ради того, чтобы ваша дочь стала самой счастливой женщиной в мире. Я повезу ее в Европу. Я покажу ей Париж. Я пошутил, что даю 200 тысяч. За Париж! 300 тысяч! Сестренница Сеню в городе или Радужи? Сама бачила, летающая корова. Якая ж корова, коли свинья? Какая свинья, дура? Корова! Дайте денежку, денежку дайте. Ох, это будка башпорта догляду. Ох, это такое. Рыба, рыба, мы купаем рыбу. Леночки, рыба, леночки. Купаем рыбу. Леночки, купляйте мне. Простите. Хлопцы, купите кветочки. Держи. Дякую. З Витебскага, з кага, цирку, сбегла, сбегла, летающая корова. Ха-ха-ха, бред!
Глядите, корова летит. Наша фирма может оказать вам послуги. Вам почистить, типа фарбовать. О, мне все равно. Тады пофарбовать. У який колер. Ой, сударыня, я предоставляю это вашему вкусу. Тады наше новое открытие. Фарба, не линяющая ни от солнца, ни от воды. И она назавжды заховывает свой насыщенный зеленый колер. Зеленый? Зеленый. Может, вам еще что-нибудь пофарбовать? Сударыня, что вы делаете? Боже, что я делаю? Курва! Пустите! Пустите! Это недоразумение! Пусть! Штаны! Зачем штаны? Я не хочу! Пустите! Пустите на помощь! Сволочь, отдай одежду! Коли эта краска не природна, так я на Адыде. Адыде? У меня завтра свадьба, у меня прекрасная невеста. Я обещал свозить ее в Париж. Раз эту баньку, паночку, все пойти. И крыжаки, и французы, и поляки. И у всех мы паночку отмывали. Одночи паночку. Я тут навык двух негров отмыл. Ой, двух негров отмыть до белого. Можно, паночку, за гроши усё можно. Знайдем, знайдем, п'явочка моя. Я его с-под земли достану. Не переживу,
Лепшу свіс лишу топіцца! Каб у нас у Персії такое, ды ніколі. Як у нас у Персії, ты каб у нас у Персії. А што у вас у Персії? Ну што? А хто табе состояние зрабіў? Хто піявкі сюды прывез? Ды у вашы галетры ведаць пра іх не ведалі. Гэта хто галетра? А? Это мы галетра. А што? Можа, у вас бананы на вуліцах растуць? Ты малпы па пальмах скачуць? Ты куды не ткнись, гаўнам смердзець! Усё у тебя, паночка, природно. Что значит природно? Ты таким народился. Что ты мелешь? Я же еще вчера был белым. Ой, вчера белый, сегодня зеленый. А завтра кто знает, может, червоным станешь. Что же мне теперь делать? Есть! Есть тут на полесе старуха одна. Так я наведаю. Я хворобу да замову всялякую вывести. Я ее так и зовут, знахарка. Боже литощивый, спаси и сохрани. Видишь? Бачу, батюх, на бачу. И ты увесь чисто таки? Весь. И там? И там! Боженька, сапсовали, голубчика, злые люди! Не была, не была, отыди! Не была, не была, отыди! Где лежала, не лежала, отыди! Точно кажу, сама бачила, блакитный. Які ж блакитный, коли зеленый. Во дура, які зеленый, коли блакитный. Леонард Лукич, скажите, что с вами случилось? Отчего вы так не хотите жениться, а? Приданы? Так ведь это я тогда пошутил. Ей-богу, пошутил. 300 000 за Париж, а? 600! А в придачу ее усадьба на Комаровке. Как я могу? Посудите сами. Жениться на вашей дочери. Мать твою. Голубой. Сенсация! Сенсация! Блакитный человек у Менску! Сенсация! Блакитный человек у Менску! Блакитный человек? Ага. Сгвалтил пани Любомирскую? Ах ты, сволота! Да я тебе всю макитру отобью! Карталыгу твою блакитную откручу, да пьявкам скормлю! Вантробы твои про сраку повытягую, да на кол накручу! Только попадись мне на очи! Это он! Не, мама. З'явился! З'явился голубочек! Дочка! Жонка! Вот я наш Леонард Лукич Хлыщов!
як бачите, живі і здоровенькі. Папінь, Степан Матвійович, мама, за що ви так со мною? Ну що, дочушка, ось твій жених. Пойдеш за його, а? А ти як у нас у Персі, як у нас у Персі. Хочеш мати блакитного зятя, а? Неужели одно лицо могло все так изменить? Неужели мой проступок достоин такого жестокого наказания? Ведь кроме лица есть еще и душа. Душа? Да ведаем мы твою душу. Блакитную, а? Прощайте. Прощайте. Прощайте и вы, несравненная Александра Степановна. Я покидаю вас навсегда. Дай вам Бог счастья и благоденствия. Мама! Татан, догоните его! Я кохаю его! Догоните, мама! Догоните его! Только праз мой труп ты будешь сынше колеровым! Ты? Я дурненький мой. Я дурненький мой. Я ж тебя кохаю. Куда ж ты от меня? Боже, это ты! Я ж тебе любого буду кахать. Я ж тебе буду кахать, каким бы ты ни был. Боже, ты! Я! Да, милая! Ha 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 ha